Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку і інфраструктури. На засіданні присутні три члени комісії, тому комісія є існою. І прошу вибрати секретаря комісії, це Олександр Шіпов. Хто за? Так, перше питання – це про затвердження порядку денного комісії. Голосуємо. А вот Що ми є ще додаткові питання? Хто заключує на цих питань на порядку денного? І тепер голосуємо в цілому. Друге питання. Про затвердження технічної рекоментації замовлення щодо встановлення відновлення земельної ділянки та передачі її власті. Громадянин Большакову 203, гектара за адресу Селищної Вісок, вулиця Гадешна, 11А.

因为。<Ooh. S 2> yeah. а подпорье краю почвы номер за адресу Свящего Крыма, улица Покатова, Копалуха, 7А. Я буду на войну площу 015 рата, площу 099 за адресу Свящего Крыма, улица Королева, 13. Хорош порье, вот где площу 08 за адресу Свящего Покатова, улица Кабульцев, Катябульцев, 26А. Все параллельно, все. Чего? Снимаем, не надо. Да, хорошо, что не надо так. Третье питание про захоронение энергетической аргументации для улучшения и промышленности, транспорта, электронных коммуникаций, энергетики, оборудования и иначе призначения коммунальной властности в селе и 25. участок,

для проводимого максимально через электронную цену максимально позволило на разработку такой чтобы монетаризация земельных динамов по коммунальной чтобы да. еще на территории Лисичанского селочного рада. Сегодня в селочке покатили по улице Агрономичной, на которой мы площадь Ага, все очень высокий по, А, на, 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 на улице... На улице Ащепка, а там около проспекта, на площадь, ну 15 метров. Ну, да, мы в вот, поезде А вот это, ну, тут вдоль трассы, земляная деревня, вот. Да, Да, там, да. ну, чагарниками заросли, ну, как люди желают. Ну, в аренду взять, или прорвать. Как бы, выросшие или интерхвате

56, 742, 200, 422, 200, 37, 200, 200, 422, 200, 200,

стоимость 236 324 гривен

Дорога с вашей стороны остается, мы идем по земельным делянкам, которые э, ну, наши. Зарахувание проекта формирования и сформованных земельных делянок. У нас э, по проекту формирования часть территории, которая ушла вам, это Ржавец, да? Это, то есть это где, то, где, которое где? было якобы в вот, смотрите, значит, смотрите, да, дом-интернат. Вот это ржавец у нас, это полностью уже ваша территория. Единственное, что я так понимаю, когда из и приезжал Материн Ильич Ершов, было бы передачи вам вот этого кладбища, соответственно, границу да, так и провели, то есть кладбище, и, и вот эта геляночка, потому что изначально... Здесь ржавец ваш, да, и вот здесь было пытание передачи вам вот этого санатория. Соответственно, сверху, да? Да, сверху. Соответственно для того, чтобы был нормальный подъезд с урахованием того, что вся территория, которая обслуживается, и вот, вот в такой конфигурации, видите, вот это вот все, вот в этой части, до сюда, вот так вот, это получается вашу территорию. Да, да, вместе с водоемом. Вместе с водой. Дальше идем по, по проекту в организации. А там, вот не он не ничего, Он не инвентаризированный. Да, да. Ну он там О. такая уже колюшка, да. но в принципе, если да. кому-то надо, кто то, Можно порядок, порядок, то наверное, может внести порядок, наверное, Дальше по паям. Да. Часть паев ваших плюс 40 ванн в 5-метровой дороге, они внесенные и дальше. дорога и лесополосу, соответственно, вот вот спильных пытаний. Спильных пытаний. дошли мы вот до сюда, а <с> уже пошла территориальная граница. вот ваша У нас, в принципе, да, граница небольшая, с урахованием того, что уже так склалось, ржавец перешел вам. И было же принято вот это вот решение, это Не, вот да. не знаю, мы же уже что же Да, да. да. Мы да. первоначально, да. в прошлом да. году... Да. Значит, смотрите, мы в вот, эту... Так как у вас еще проект до конца, не добежал, да, да. и вы еще не затверд. Да. Мы вашим проектантам а, непосредственно по Да. Мы передали эту границу, она у них есть картина полностью. Это а проект. проектант знает, а об этом. Mm -hmm. она сказала. Я хорошо. что приезжала с вашим руководством. Я так понимаю, с вашей стороны предложений уже не было, ну, да. насколько я знаю, как бы. Поэтому мы полностью все передали в координатах. Они должны скорректировать, mm. и, соответственно, mm. у нас этот они нам дают, ну, ваш проект лежит у МРФ. Mm. мы с вами в в электронном виде тоже. О, главное, чтобы у вас oh, о, у не Не-не-не, не, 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 они, они скорректировали не, не, не. удары, удары все-таки. все Спасибо. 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 Что не прочел, не просто могут быть пытания депутатов да. и с ними хотели бы. Все, я поняла. Хорошо. Я постараюсь. Ну а Не, сказать, а я да. не, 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 у нас еще есть, но я просто в э -э якости, как представлять проекты, больше я. <связь> <связь> Поэтому как я больше занимаюсь. Принесу ароматом, да. Может, там кто, знаешь, он тут прожил? Он, он, ну, да, он, он переезд, значит, ага, выше. Ага, все. Адрес а, не просто. Буквально одинаково. там, от буквально поднимается, а Хорошо. Ну, я постараюсь Если что, у меня ваш телефон есть. А у меня что-то не высокие <связать> ваши. Ну, кассетка, вы там один светофор высоком. Ну, и больше есть. налево, они там танцы проиграют. Это что? Ты с правой стороны Ну, все, я тогда... Э, ну, я думаю, что 10 это шло у вас начало. Да, вчера это получается. Для да. а да. меня я вопрос, это примерно к 11. К 11, да? Ну, я, да, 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 ну, да, я да, так. Ну, если это было 11.

Людские, ну, заборы, так, mm -hmm. и, например, и там получается, что решили, что с ну, людьми там не, не, не было конфликта, мы подумали, чтобы поставили все mm -hmm. да. ну там заборы, ворота, это там дорога не ну, и там получилось символ этих Подальше мы планируем, что что -то. И да, и там, вот, это чтобы на поле, это Что, вот, а вот, не было цей стихийный Ну, вот, парковь, вот. документация есть. Ну, это вот это Ну, Вот это вот аж до поворота на кладбище. там до там. Ну, тут парковка стихийная, а тут людские забор. Ну, вот ну, Ну, тут, ну, тут. тут чтобы не все, <coughs> они что тут выезд, там, -то, ну, то есть сделали подробили. А костюм, него потому что там надо ладно. Одно, 60 рублей, 60 <coughs> рублей, <coughs> 60 рублей, 60 это был у нас постельный корреспондент, детячий, областной детячий, который туберкулезный, лечился на поле вису. И, значит, там земельная делянка, площадь 3, 34, 12, 9, 2, в улице Спаркина, 56. Mm -hmm. Потом произошла реорганизация, значит, вовремя. Э, структура, это, вот, веку, цели, в которую ввешиваются все эти особы, все анатомии, все так и построены. Называется структура ⁇ Понимание на коммерческие принципы танковской космической власти и земной культурной В силу статьи 120 Земельного кодекса, частины 5, переходит право постоянного каристрования на всю земельную диаграмму всего коммунального предприятия. не дали решения простого рада, но делали это для для организации, чтобы было зарегистрировано постельное происхождение и переименование. Все, документы, какие-то, что есть,

Тут заезд. То есть тут у нас оци наши, цены наши, вот все наши земли делянки. Вот цеварения, а все сейчас видны. Две земли делянки. Тут площадь один лекта. Там полимограсы Российской Федерации противополиты, ну, той ревокации объекта подарила. Ну, нормальная допомога китайской территории, китайской территориальной громады, не вернулась это например, выражено на чтобы здесь разместить. Ну, перерыв нашей громаде, я думаю, что у нас в доме нету. Ну, это такого, все знают, что купят выращено вот по на один рейд земельные сорняки безоплатные. Трава происходит в земельной делянке для размещенных разбирательной техники и Это, покаяние, на материальных Пятое про продачу в Ангелии утром на земельных делянках. Поедет с в Украине земельных

кольцевые. <связь> Беля кольцевые, да? Плазменная а друга 6 га. Из мотора, чтобы подальше не открыть это зарегистрировать фермерское господарство. Для того, чтобы зарегистрировать фермерское господарство, у должно быть в властности обязательно. Все земельные делянки, они сейчас захорящены, они выкорректированы, так что если будет какое-то ограждение на этих земельных делянах, они будут нагремовываться. На три й ровке до 28-го, потому что в 28-м, если моратория изменится, то мы проводим коммунальную власть. А пока у они не выкидывали, они еще не рекомендовали власть.